Рассказываю, как прошло мое 17 июня. Мы сейчас гостим у родителей, поэтому с утра пораньше дедушка пошел прогуляться с Кирой. Я в это время приготовила завтрак, оладушки с фруктами. Потом мы поспали и вышли погулять в сад. Чуть позже приехала Катя с Артемом, мы решили пожарить шашлыки. У Киры настроение было прекрасное, у меня тоже, потому что все с ней играли, а я могла немного отдохнуть. Потом приехал наш папа и к шашлыку решил привезти немного пива. И раз такая тема пошла, мы решили затопить еще и баню. Пока мама посидела с Кирой, я смогла немножко попариться, а потом пошла ее укладывать спать. Вот такой денек у нас вышел.